что люди моего поколения будут писать о войне, что в 21 веке две страны не смогут что-то не поделить и случиться до такой степени. Ладно. <сёк> Если должен был быть о зиме, но что получилось? Заметала дворы, первым снегом зима, укрывала следы, как вуа. Тех дорог, что крови утопила война, тех, которыми бродит печаль. Там, где выстрелов гром, и где все кубарком, лишь бы выжить, там, где им а вместе нельзя. Разделилась страна, и теперь они тоже враги. Но страдает в войне не одна сторона, одинаковые смерти шаги. Как же так получилось? Откуда беда? Им теперь не добраться друг к другу. Ему слева война, а ей справа война. Не добраться, не протянуть руку. Снег летел и падением в секунды считал, когда выстрелом у от билета никуда. Как же так получилось, что Стала. и в доме своем, ей никто уже вовсе не рад. И не знают, друзья, что любил ее и с второй стороны солдат. А ему, как ему, ведь виде писем теперь не напишешь на адрес родной. Он предатель, изгой, не сказать, как терпеть, лишь бы пуля прошла стороной. Новогодняя ночь запретили салют, оборвалась терпение нить. И они через пули друг к другу бегут, тем любить поважнее, чем жить. А рубает война, и им вместе нельзя, только Не И бы счастье чуть-чуть, одного на двоих, моих друзей и улыбки детей, Но коварная мина прервала их мир. Нет от них никаких новостей. Знаешь, важно не то, из какой мы страны, Из востока, из запада, юга. Я прошу одного, оставайтесь людьми, Не предавайте друг друга. Снег растаял, под ним осталась лишь грязь, Ну а в небе лишь прячется боль. Все уйдет, возродится и слез, и крови, Фениксом с пепла любовь.